Всем привет! Сегодня уже 22 апреля 2026 года и погода шикарная, ведь снег идет. Как уже достала эта погода. Холодная, холодно. Уже все должно зеленеть, а у нас идет снег. Уже сколько дней. Уже, по-моему, в хозяйстве это очень, нехорошо. Вон уже, видите, уже трава. До этого было тепло. Уже трава начала зеленеть. Ну и все, прекратилось. Все, опять снега, вот как я снимал последнее видео, дня 3-4 назад. Снег упал и чуть ли не каждый день снега идут. Цыплята растут, уже надо переселять. Оставил 2 петушков, остальных всех продал. Цыпа. Выходите, я вам покажу. Уже курочки вон какие красавицы. Надо вон туда, где бараны были, туда переселять. А куда их переселишь? Холодно. Попугаи вовсю уже начали нести яйца. Я уже за них переживаю. Ну, вроде бы самочки молодцы, сидят плотно на яйцах. А в этом вольере-то холодно, как на улице. Ну, по крайней мере, ночью. Днем, если и солнышко, то там потеплее, конечно. Но сейчас там, наверное, также +2, +3. И черный петух, что ли, тоже будет. Видите, даже они не хотят в теплом вольере гулять. Вон. Уже, маленькая им все здесь. Они уже огромные стали. Ну, не могу переселить. Холодно, замерзнут. Милка считает цыплят. Милка. Цезарь, иди сюда. Цезарь, айда. Ой, все здесь, все. Уже вон одуванчики начинали выходить. Короче, все опять затормозилось. Снег идет. Значит, такие погоды у нас. Пойдемте, сейчас покажу. О, смотрите, как пошел. Сейчас, чтобы было видно вот на дом. Ой, сейчас котел надо топить. Холодно будет. Вот где у меня овцы были. Сейчас половину уже навоза продал. Видите, на самообеспечении коты мои. Мышь порванная. Осталось вот здесь убрать. Короче, толстый слой, я аж офигел. Я что, в том году не убирал, что ли? Да, нет, я в том году уже, помню, тоже продавал. Это они за год так наложили топливо. Было бы солнце, вот его высушить и топить с ним печку. Короче, сделаем. Оба. Вот здесь вольер огромный. Милка, это я. Не бойся. Эти молодцы, коши этих мышей херячат. Сейчас вот навоз убирается. Здесь делаю насесты. Сейчас вот утята уже вылупляться будут на днях. Утят здесь будем держать. Надо вот где Милка сидит. Милка, этот проход закроем, чтобы они не выходили туда. Цезарь! Где Цезарь, Милка? Цезарь, иди сюда! Цезарь! Где-то же ходит, блядь. Цезарь, иди сюда! Цезарь! Ну-ка-то всегда рядом. Он где-то тоже здесь ходил. Вот здесь у нас будет. Здесь для цыплят надо будет лампу повесить. И тоже можно будет цыплят здесь какое-то время держать, если будет холодно. Ладно, пойдемте сейчас посмотрим попугаев. Дырки закрыть, вон бананы понаделали, дырки здесь. Вот это все убрать, эти доски, стекла вставить, чтобы меньше дуло. Это мышь. Она ест, нет их? Для Цезаря нет, она скорее всего. Цезарь-то не такой хитрый, ловкий, как она. Милк, это ты мышей херячишь, да? Цезарь! Где он, блин? Цезарь!
Милка, где Цезарь? Сволочь, а это не собаки. Собакам это скажи только. Багира? Багира, иди сюда. Собаки готовы, все. Да иди сюда, моя хорошая, Багира. Багира, это собаки, есть собаки. Ладно, пойдем сейчас попугаев посмотрим. Да, убираю скоро навоз этот, и погода будет немного. И все высохнет здесь. И сюда буду заселять цыплят. Ну и стройку надо начинать. Сейчас покажу. Вон наш водоем оттаял. Уже утки садились. Сейчас опять замерзло все. Здесь баня была, отец разобрал. Вот. Сделал вольер, сказал разобрать, но не стал он его разбирать. Говорит, давай перенесем. Ладно. Все равно им не пользуюсь вот этим вольером. Ну ладно, перенесем, пускай стоит. Может потом попугаев еще сюда заселим или кого-нибудь. Вольер-то хороший. Метра два на метр, по-моему, или даже 2,5 на метр. Вот здесь будем делать цыплятник. Сейчас ждем погоду, надо заливать фундамент. Фундамент в круговую залить. И здесь будет хороший теплый цыплятник. Вон попугаи в окно смотрят. Снег посыпал. Горелы здесь, все солнце ждут. Здесь в курятнике надо навес делать. Вот от этих нижних окон. И вот до этих досок доводить. Короче, делов много, погода не дает. Погода не дает. Холодно. Некомфортно работать. Вот. Сидят мои хорошие. Кто-то уже на яйцах. Кто-то еще нет. Ну, уже много на яйцах попугаев. Видите? Здесь плюс... Ой, плюс 4 всего лишь, плюс 3. Так что, вот такие условия. Ну, ничего. Так. Чехи начали размножаться. Чистые чехи. Вот самец. Они здесь так похорошели по холоде. Плотное оперение стало. Там рыхлое было, там, потому что влажность была и тепло. Здесь они уже они ну, в себя перо набрали. Все, вот видите, ряд вообще нижний, весь на яйцах. Здесь спариваются активно, здесь на яйцах. Много попугаев уже сидит на яйцах. Так что ладно, ну вроде бы на следующей неделе они обещают. Ой, идем, моя хорошая клушка. Она тоже снесется на дне. Обещает уже тепло вроде бы. Ну, у меня, видите, уже гуска трясется. Ты залазишь, ну-ка. Самец там ее не пустил. Так что вот так. Три пескуна. Первые. Вот такие красавцы. Два носочубых. Один лысый. Скоро будем гонять. Джесси, да, я пройду. Встань. Бегемотиха. Джессика, вставай. Джессика. Вставай. Вон наши девки там ждут. Вот здесь надо делать навес. Потому что вот так, потому что бывает после дождей слякоть. Все, вот здесь сейчас будем навес делать. А делов много, очень много. Сейчас вот здесь забор будет, куда крепиться будет навес. Так что, ладно, вот сейчас, ну, к неразлучникам сейчас зайдем. Курочек
Также балую опарышем черной львинки. Вот они ищут, они это сейчас субстрат уже едят. Я его не просеял, видите, вот слой набирается, вот где они стоят. Это все зоогумус. Я потом сниму его лопатой и в огород. Сейчас. Цыпа, цыпа, цыпа. Это примерно на 100 кур я даю в день. Цыпа, цыпа, цыпа. Сейчас ему внутри надо. Цыпа, цыпа, цыпа. Идемте вкусняшку. Цыпа, цыпа. Не хотят выходить. Цыпа, цыпа, цыпа. Цыпа, цыпа, цыпа. Штук 20 вышло. Остальные там. Сейчас пойдемте посмотрим опарыша. Все девки здесь. Не хотите, мои хорошие, выходить нафиг, такая погода, да? Цыпа, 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 цыпа. Цыпа, цыпа. Кормушки полные, но от вкусняшки они никогда не отказываются. Цыпа, цыпа, цыпа. Цыпа, цыпа, цыпа. Несутся сейчас очень хорошо. Ну, 70 яиц практически каждый день есть стабильно. Примерно курей 100. Цыпа, цыпа. Ладно, сейчас пойдемте наверх. Это для черной львинки. Это котлета курям. Это курам. Сейчас с отрубями мешаем. Вот чем кормим. Снег усиливается. Когда-то начинала цвести до холодов верба и остановилась. Вот она, видите. Осталось выпустить пыльцу. И снег пошел. Как он надоел. Ладно, прорвемся. Че, кушайте. Джесси, наелась? Ладно, пойдем кормить. Сюда, наверное, все-таки щеглов запущу. Здесь этот хороший вольерчик. По бокам еще закрою, наверное, карбонатом, чтобы светло было. Так что вот сюда сейчас мы поставим его. Здесь щеглы будут у нас. Кушают. Пойдемте. Попугайчники, независимо какая там на улице температура, даже если минус 20, здесь все стабильно держится на втором этаже. Благодаря вот этой печке живой. Благодаря вот этой живой печке они создают бешеную температуру. Ну, 50 градусов один ящик, да. И это тепло. Сейчас даже окна приоткрыты. Вот 18 градусов. 18, да, внизу двери открыты, лозы открыты у кур, чтобы на улицу выходили. Здесь окна, видите? Здесь окна даже не плотно закрыты. Если плотно закрыть, уже дальше больше 20 будет. Так что вот черная львинка, она и как печка еще работает. Ты же самец, да, что вы? Здесь одни самцы, ладно. Ладно, пойдемте сейчас кормить их. Корм принесли. Вон муха уже начала вылупляться. На днях начнется спаривание. И начну отправлять посылки. А сейчас просто берем вот так. Я вот сейчас видели 20 литров я вот этого зоогумуса. Можно еще. Ну, ладно, уже завтра собираю. Вот эта каша, вот она. Вот, видите, еда, да? Завтра она будет вот этим.
Это, ну, сутки и все, вот, все переработано. У растущего, да, это уже видите, там есть почти предкуколка, вот он черная, уже окукливается. Они уже так не едят хорошо. Вот здесь остатки хлеба есть. То все, это уже они начинают готовиться к окукливанию, и уже аппетит у них не тот. У этих зверский аппетит, бешеный просто. Берем, вот так накладываем. И это все очень быстро. Ну вот за сутки до завтрашнего дня это все превратится в зоогумус. Вот. Насекомые очень быстро перерабатывают. Ну, перерабатывают то, что вы им даете. Если червяку надо, чтобы вы его закомпенсировали, чтобы навоз перегорел, чтобы он остыл, превратился уже в перегной, и только потом кормить этого червя, чтобы он не сгорел. И только тогда он там в течение, там, не знаю, скольких месяцев он переработает этот зоогумус. Ну, это очень долгий процесс. Здесь процесс сутки. Вот на ваших глазах началась переработка. Все, вот он начал кушать. Сейчас он начал поглощать это все. Самый, я считаю, самый наибыстрейшая переработка. Рост бешеный просто там. Он увеличивается на глазах. Это вот черная линейка. Ну, классная вещь. Все, сейчас я ее кормлю. Вот эту мне надо сейчас отделить сюда. Это пойдет на маточное поголовье. Очень хороший крупный опарыш. Его жалко сейчас скармливать. Будет шикарная муха. Надо. В тот раз я, видите, запоздал. Кормил его, он, не превращался. И у меня в неделю примерно получился перерыв. Ну все, вот муха пошла, сейчас уже на днях ее будет очень много. Начнет это активное откладывание яиц. И все, начнем мы себе оставлять и отправлять посылки. Так, ну, где наши красавчики? Они строят гнезда. Уже, по-моему, даже кто-то в гнездах сидит. Все, уже позанимали гнезда. Ну-ка, давайте, кто там, куда? Кто не с вороны, молодые там сидят. Остальные все по гнездам уже. Ладно, потом заглянем, посмотрим, что у кого. Уже, я думаю, может, яйца есть где-нибудь. Я пока их не тревожу, не трогаю. Пускай размножаются. Ладно. Погода у нас пока не... Ну, сами видите. Ждем погоду. Уже тоже охота, тепло. Весну, вон не пара. Вот она пара. Вот я думаю, там уже что-то есть. Они прям охраняют гнездо. Уже сидят в гнезде. Так что вот так. Ладно, все будет хорошо. И это тоже пройдет. Скоро выйдет солнышко, зазеленеет травка, запоют птички перелетные. Уже много перелетных птиц прилетело. И будет жара, тепло. Начнем кормить наших попугаев обильно зеленью, витаминами. Ладно, скоро увидимся. Спасибо за просмотр.